Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте всем. Всем привет, друзья. Ну, надо с чего-то начать, так сказать, год. Э, Видео уже выставлял, вы смотрели. Очень приятно, что как бы такие хорошие комментарии написали. И большое-большое вам, зрителям, вам, друзьям канала, за такое доброе отношение к нашей семье, к нам с Машей и всем, кто из нашей семьи. Вы так очень хорошо относитесь. По комментариям вообще даже ком в горле подкатывал от некоторых комментариев. Спасибо большое за добро. Вот. А сегодня я выехал уже. Майские прошли, вернее 1 мая. Сегодня у меня, хочу сказать, дату озвучу, потому что я не знаю, когда это видео еще выложу, да. Сегодня у нас 3 мая. 1 мая была погода не очень, я не выезжал на улицу, а 2 мая вчера, то есть Маша ездила в больничку, и тоже у меня на огород не получилось выйти. Ну а сегодня уже 3 мая, да, и вышел, так сказать, на участок. Может быть, еще куда-нибудь съезжу, хотя бы до озера посмотреть. Я в этом году еще и озера-то открытого не видел. От льда она уже, наверное, там открылась часть какая-то. Надо посмотреть, просто поздороваться, хотя бы съездить. Вот. Сижу у теплицы и, как говорится, собираю, как пчелка собирает нектар, я собираю витамин D. Почему-то мне сказали, что очень сильно снижен кальций у меня, и не хватает, наверное, скорее всего, вот витамина D, солнечного света, потому что я вот последние месяцы очень мало выхожу из дома. Последний год. Прошлый год очень мало выходил из дома. После операционной периода и все такое. И прошлую зиму тоже, в эту зиму, которая вот пришла, тоже очень мало. Что-то вообще совсем разленился и все больше там Маша тоже страдает от этого. Болит, да. Поэтому и мало выхожу. Вот. У нас пока еще ничего нету. Теплицы вот как вот закрыли осенью, так еще и, не знаю, сегодня Маша будет копаться, скорее всего, даже не будет, потому что она завтра уезжает на реабилитацию в Вежу, в реабилитационный центр. И, скорее всего, она сегодня, может, там выйдет на участок чуть-чуть, потому что сейчас она домашними делами там суп не варит, чтобы мне осталось хотя бы там на пару дней, кастрюля на 3 дня мне хватит. Она там варит этот суп, потом второе, чтобы дня 2-3 я выдержал спокойно. А потом Раиса Ивановна приехала с города, сестра это моя старшая. Вот с ним буду тусоваться днем, ночью дядя Вань. Вот. Так будем дальше жить. А у нас пока ничего ведь нету. Зелененькая трава, которая только-только выклевывается. Есть мать-мачеха, тоже цветет, где вот солнечные участки цветет. И вот еще этот гусиный лук. Вот гусиный лук, это, я не знаю, вот пришел откуда-то с удобрением, с навозом с фермы. Маленькая клумбочка была, а потом раз она все разрастается. Когда она первым делом, вот она, зелень появляется вот там. Она, вот этот гусиный лук, или как правильно назвать, и цветет, и зеленеет очень рано. Снег еще лежит вокруг, а там участок зелено. Что за такое растение прицепилось? Говорят, сорняк. А потом по двору поезжу, да присмотреться хорошенько. Посмотреть там, что, где, как там залито, подремонтировать. Это надо обязательно смотреть. Вот я смотрю уже навскидку там заборы эти жерди. В некоторых участках жерди есть, надо поменять просто. Вот амбар, что-то раскривился совсем амбар. Тоже, наверное, надо будет менять. Как менять? Его надо разбирать и, я-то и думаю, на сваи поставить.
чтобы не мучаться с цементированием. Сваи закрутить винтовые, 6 свай нужно. И туда раз, и думаю, получится это все дело. Тоже, но это все в планах пока. Загадывать заранее не буду. С этой жизнью я уже столько раз ошибался. Нарисую себе планы, а потом вот просто вот одна черточка в жизни, и все. Все меняется буквально сразу. И получается, что загадывать не надо. Давайте-ка мы поездим по дворику, посмотрим, что там и как там. Ну вот, как выглядит у нас, друзья, на сегодняшний день пока огород. Навоз такими кучками разбросан, но пока еще до посевной вообще даже как бы о посевной речи не может быть. Вот. Там у нас там клубника вот на грядках. Это все. Только как будто вот снег сошел. Вот знакомая для вас картина у меня этот огород, наверное, уже на многих видео. И вот я про амбар говорил, помните? Видите, там карикатура стала с ножками. Заболел рахит там, наверное, наш амбар. И надо вот как-то, я не знаю, вот скорее всего я более думаю, наверное, разберу я этот амбар. Я вообще хотел, раньше же амбары как? С одной стороны одежда, с другой стороны, сейчас машина проедет. С одной стороны одежда была, вот с левой стороны там одежда зимняя, хранится летом, летняя зимой. А с правой стороны там он как тоже холодильник такой, морозильник зимой. В ноябре где-то после 20-го резали скотину, и тут мясо. Есть, там тоже на две половинки делится. С одной стороны мясо, с другой стороны там мука, сахар и все такое. Вот там это все хранилось. Сейчас там ничего нету. Представляете, ну там одежда есть, да. Там летняя одежда, как уже говорил, зимой хранится, а зимняя хранится это самое. Летом. Я говорю, может, Маша, уберем? Сейчас все равно еды там еду не храним. Ни мяса нету, ничего нету, там не храним, ничего. Все морозил никогда, что да. Я говорю, дай я разберу или хотя бы отпилю там часть. Нет, говорит, надо мне... Маша какая-то... Даже рассмеялся. Выходил, и я говорю, ну ты это самое, как какая-то купчиха. Боярыня, или как там называется раньше, как назывались, мещанка такая, не дает мне этот, надо поправить, но не дает. О, соседская собака там, я не знаю, как даже ее зовут, любит лаять, полаять. Умка воет, она лает, короче говоря, соседи. Вот, и надо мне вот этот амбар, друзья, вот как-то вот эти ножки, я вот, я думаю, разобрать, закрутить сваи действительно. И без разбора не получится, потому что уж слишком много там все, чего там искривилось. Да. Вот такой амбар этот. Это еще отец строил этот амбар. Ну, давно уже. Ну, сколько лет амбару? Сколько мне лет, столько и амбару. 53 года, что ли, получается. Вот. Что еще? Давай съездим-ка мы к дровянику, да, посмотрим, что там творится. Сейчас поедем здесь. Ветер на улице, друзья. Так-то тепло. Ну, относительно тепло. Но ветер. И, наверное, может микрофон задувать будет немножко. Так, качельки там пустуют, смотрите. У Лёвы тоже пока, как это называется, коробка, что ли. Ну, где песочек там, песочница, да, песочница. Тоже пока пустует, а Лёва еще не приезжал. Так, ну что, тут у нас дровяник. И в этом году привезли только одну машину дров. Ну вот, даже не могу сказать,
хватит, не хватит. Но, скорее всего, хватит, потому что вот больше половины заполнили. Печка не топится уличная, рано еще. Он как выглядит дровяник. И с левой стороны это прошлогодние дрова. То есть будем топить уже в этом году. А это как бы до зимы должны высохнуть. Ну, высохнет, конечно. Но половина только. Не знаю, хватит или нет. Но в чем тут, почему это самое не сильно-то и настаивал на второй машине? Потому что все-таки, когда мы брали вот 2 пачки или 3 пачки, это мы рассчитывали, что у нас 2 дома. А на следующий год родительский дом хотим, ну, вот на годовщину еще оставим, и все. Ну, согреем на годовщину мамы. И потом я у Раисы Ивановны спрашивал, я говорю, будешь это самое зимовать? Нет, говорит, не буду я в городе. Ну и понятно, конечно. Вот, а там вдалеке, вот смотрите, там будка пустая. Я вот действительно, ну не могу вот эту будку смотреть. Тут жила Айда, жила, радовалась, как говорится. Щенка вырастила и все. Не стало вдруг ее. И не могу прям. Я не знаю, что за я человек, но очень мне тяжело. Да. Такая хорошая собака была. Вообще верная такая, ни разу меня не оставляла. А Умка ведь она, Умку тоже, если там, когда болеет, да, очень жалко, но она, получается, я тоже очень любил, но как бы она неверная, она убегает, она может запросто оставить. Так, это уже у нас как бы банька-то. Мою баньку все знаете. Тоже ремонт надо делать. Так, везде нужен ремонт, везде надо это самое. Ну, в этом году до бани, наверное, не доберусь. Вот. Так, дровяник показал. Сейчас давайте съездим еще. Что я прошлый год вам не показывал, что я сделал. Я вам не показывал еще, друзья. Видите? Дорога у меня щебень. Нормально, да? Классно. Щебень. Грязи нету. Вот. Ну, смотрите, здесь обычно лужи у меня. Вот тут вот этот участок, да, еще немножко тут как бы не получилось у меня. Но потом щебня не хватило. Вы знаете, машина щебня, я купил машину щебня, друзья, за 70 штук. 20-тонник привез. Вот я не знаю, сколько кубометров, уже забыл. Ну, 20-тонник принес одной машины. Но заплатил 70 тысяч. Это для меня вообще это деньги очень большие. Привез, но дорогу сделал вот, нормально так получилось. Ой, ветер задувает, наверное, невозможно. Так. Пойдем, давайте съездим к Умочке. А то она у меня... Ай. Так, немножко про Умочку расскажу. Есть зрители, которые очень любят, когда я показываю Умочку, но одновременно меня ругают. То, что она там заперти или что ли. Друзья, с ней гуляет сейчас Раиса. Ну, сейчас собак у нас привязали всех. Ну, хорошие хозяева, все нормальные хозяева, всех собак привязывают сейчас. Все. До, считай, где-то вот, я после Прокопьева дня обычно, ну, может быть, чуть-чуть раньше. Как вот птицы с гнезд сойдут, мы будем с ней гулять. Айды в этом году не будет уже. Что, Умка, поздоровайтесь хотя бы. Немножко-то. Давай. На. Хочешь поздороваться, нет? Можешь хоть поздороваться, да? Да ты хорошая какая. Ой, ты такая ляпочка меня. Ну,
насчет болезни скажу. В эту весну болела опять. Каждый день почти тоже приступы были, но потом вот сейчас более-менее уже все успокоилось. И она потом будет до следующей весны нормально жить. Где-то вот раз в год, где-то обычно в мае. Вот как вот началось весной, так же и весной обострение и бывает. Что-то, наверное, вот, что-то ей не нравится вот этот переходный период, что ли. Линяет, начала линять. Да не ругайся ты. Вчера и будешь гулять, прогуливаться. Раиса Ивановна любит Умку. Любит и на прогулку выводит. Ну, уже на поводке потом. Да? Умочка. Ты такая, ляпочка. Да. Твоей подруги-то не стало уже, все. Не будешь драться уже ни с кем. Вернее, ну, Айда не любила Умку. Или ревновала, что на прогулку идем. Ну, две девочки еще. Сразу обязательно поругаются. А вы знаете, такой момент еще расскажу. Она у меня, вот собаке уже 6 лет, так и не покрылась никем. Мы самцов приносили сюда, вольеры здесь. Правда, к самцам не водили, но нет, не получилось. Самцы вроде как и рабочие самцы тоже, но не получилось у нас, как говорится, покрыть ни у кого. И отпускаем тоже местные эти бродячие, они-то уже опытные в этом деле, да, все равно не могут покрыть. И у нее такой период наступает, друзья, вот я такой момент расскажу. У нее период такой наступает, что как будто она, вот она берет игрушку, у нее там поросеночек есть, игрушку эту, да, она к себе ложится на это и скулит. Я не знаю, наверное, инстинкт все-таки вот периодически просыпается. Она, ну, как бы и гуляет тоже, светофорчик горит, и гуляет, и все такое. И после этого, вот обычно вот это весной происходит, у нее, наверное, вот мы так с Машей решили, что просыпается материнский инстинкт. Она вот эту лижет, вот эту игрушку. Ну, он маленький, это поросенок, да, и лижет, потом ложится на нее, как бы между, ну, как бы вот где титьки-то. И не боится оставить там, покушает быстренько к нему обратно. Вот такой момент есть, да. И жалко так собаку потом. Да, Умочка? Ты классная. Ты очень классная такая у меня. Красивый глаз. Красивый глаз. Не глазки, а красивый глаз. Потому что этот глаз один голубой, синий такой, а другой это коричневый. Вот такой. Как называется это правильно? Ну, у хаски это, говорит, нормально. Я думал, что это не чистокровное, но это, говорит, нормально, что может быть у хаски один глаз синий такой голубенький, а другой вот как карие, да? Да? Эх ты моя синеглазка, кореглазка. Вот. Все, наболтался опять я сумкой. Ладно, куда-нибудь еще раз ездим. Вот этот лук, да, видите, цветет как ковер. Красиво так. Но эта красота ненадолго, правда. Вот, смотрите. Я уже показывал, наверное, как-то. Вот эта клумба все разрастается. Видите, какой уже большой участок. А было всего там пару цветов, что ли. А сейчас уже вот этот огород, который мы забросили, вот он, смотрите, как он разросся, этот гусиный лук. Вообще. Красиво так цветет. Желтые цветочки такие, но этот быстро отцветает и потом уже некрасивым становится. Какие-то кудри, он высоко не растет. Подъехал я, знаете, к бане. Раиса Ивановна тут картошкой занимается. О, эти, как называется это? Проросший картофель, да? Ну, ростки. А, ростки появились, а мы... Появились, а это надо кушать. Да, это надо кушать. Смотрите, какая картошка хорошая, смотрите. Это у мамы идеал. Это идеал Сорт. остался, да. И он вот зиму перезимовал, она как будто только с грядки. Картошка хорошая, это... В
погреб занесем, там холодно, и летом до следующего урожая это еще будем кушать эту картошку. Кстати, мне идеал нравился почему-то. Я сейчас кушаю вот эту ушколомскую, которую Раиса Ивановна привозила, вот ее кушаю, люблю. И Маша тоже так. А мама все время идеалы любила. Идеал, но все равно у мамы буду продолжать. Там ведро оставила на семенную картошку. Да, Буду обратно сажать ведро. У мамы оставим на память эту картошку. да, это сорт идеал. Красная картошка и очень рассыпчатая она, такая крахмалистая. Раньше вкуснее этой картошки я думал, что нету. А вот видишь, разонравилось почему-то, вкус разонравился. Вот, какие жирные. Ну да, Только сажай. ну, сейчас сажать рано. Вот. Вот такие дела. Раиса Ивановна приехала, как уже говорил. Техуход за мной. Пока Маша будет в реабилитации. Ну, Раиса Ивановна, плохо получается уход. Хорошо все получается, все. Вот. Вот так. Познакомился я с соседом нашим новым, Артуром. Я говорю, иди познакомимся. Я по-русски ему. А он говорит, ты что, говорит, русский, что ли? Я говорю, нет, я думал, что ты русский. Вот так. А он, оказывается, чистокол. Вот. У меня новый сосед. Артур зовут. Мастеровой человек. Уже поднапряг его. Я говорю, мне в теплицу установишь этот капельный полив? Говорит, да, да, говорит, позови, говорит, кричи, если что. Да, и, говорит, какие-то сварочные работы, говорит, все у меня есть, и сварочный аппарат, и все. Говорит, все, помогу, сделаю. Хороший сосед, надо дружить. Сосед. Соседям всегда надо дружить. Да. Печка, дым не идет. А. Зрителям скажи, почему печку-то не растопили? Рано еще. Да, но еще ветрено. Печной сезон, да. Сейчас и сухой травы еще много и опасно. Печку не Золу улично. убрала. Сейчас Да. надо еще трубу убрать от сажи. Подготовила, да? Нет еще? Только золу убрала. Мгм. А там надо этим бить чем-то. Нет. Стучать там надо. Вытаскивать и прямо аж оттуда. по всему Ковырять. году. Да, ковырять по всему году. Все, Раиса Ивановна занимается своими делами. Я еще от Раисы Ивановны не успел никуда отъехать. Она там трубу чистит от уличной печки. Может, наоборот? Вот. Тяжелый. Надо поднять. Да? А как ты поднимешь? Сможешь? Может, маленький надо было потом уже прицепить лишний вес? Так, раз, два, три. Все. Печник! Все, печка готова у меня. Тут надо только пошаманить. Новые кирпичики. Печка, говорит, готова. А там моя печка. Это. Без печки я не могу. Да, готовимся к лету, да? О, Мария Олеговна, где ты? Мария Олеговна, поздоровайся со зрителями-то. Чуть-чуть назад. Всем привет, говорит. Привет, привет. Знаете, куда идет наша Маша? Наша Маша идет на маникюр, представляете? Завтра едет в город на реабилитацию. Маникюр и педикюр сделаю обязательно. Я проверю вечером. Да. Кекс мне принесла. Никак не могу уехать от Раисы Ивановны. Она там, оказывается, собирается полить вместо Марии Олеговны. Мария Олеговна ушла-то это самое салон красоты деревенский и, короче говоря, на маникюр ушла. И ну, попросила там Раиса Ивановна, говорит, полей мочевиной.
кустики. Я не успел никуда отъехать. Опять сижу дальше здесь. У нас баня уже с утра растопленная. Горячая вода там есть. Сейчас раствор приготовит. Раствор, что тут, ничего такого нету в растворе. 500 грамм на 10 литров воды. Вот этот мочевины, или как он называется этот. Типа этот. Тут ведро у нас 9-литровое. Ну, где-то на грамм 400 положить. Вот. И все. А помнишь, это картошку-то мы с тобой сожгли. Тоже вот так раствор делали потом. Гуматом. Сейчас еще вспоминала. Да. О, дядя Ваня идет. Дядя Ваня, привет. Дядя Ваня, здорово. Кадр будешь показываться, нет? Не хочешь? Дядя Ваня со спины сел. Не хочет сниматься. О, Вот. Картошку тогда... А урожай тогда хороший же был. ну, можно обрабатывать, будь Да. здоров. Сейчас ботва обратно выросла и все хорошо стало. Есть видео, 2 видео с этой картошкой. Можете там пересмотреть, как мы там химичили. О, будь здоров, химичили. Там сразу будешь поливать, да? Да. Всё же. Давай, поливай. Очень сильный ветер. Вообще небо тучами затягивает, завтра дождь обещают. А к 9 мая сказали уже все, там тепло будет у нас, где-то градусов 20 даже. По прогнозам, не знаю, насколько это правда будет или как. Ну, просто под кусточки вон Раиса Ивановна льет эту мочевину. Это тут у нас что? Крыжовник. Крыжовник, да, вот эти 2 куста крыжовник. И там еще Черная смородина. черную смородину тоже надо полить, да? Маша сказала, да. Ну. Поливать, а потом еще будут вот эти веточки все сухие, там листики, там траву уберут. Разбрызгивателем еще будешь, да? Совсем это лето ушло у нас, что-то куда-то солнце спряталось, да, Веда? Что-то ветер сильный стал. Вот такие дела. Работает Раиса Ивановна, а я тут болтаю. Еще, знаете, сейчас покажу. А то если я сейчас громко скажу, кого буду показывать, он убежит. Я сейчас потихоньку развернусь и я покажу, кто там у меня на заднем плане смотрит, ждет меня. Там у меня дела с ним есть. О, дядя Ваня. Привет. Привет, скажи. Вот только и успел заснять. Ладно, дядя Ваня меня ждет. Пойду я. Дядя Ваня меня отвлек. Там надо было ему кое-что, инструменты дал. Ой. Короче, друзья, у нас погода совсем что-то портится. Опять навстречу ветру снимаю. Но никак, потому что я уже, видите, возле своего мостика. Правда, он совсем что-то худой стал. Надо этот мостик демонтировать. Или сделать новый, или хотя бы демонтировать однозначно. Демонтировать, а там уже решить, сделать новый или просто так оставить. Я у своего любимого озера Ватты. О, вот такое озеро. Воды на эту пору очень мало. Вот я почти доехал до мостика, мостик виден. А так где-то еще 2 метра выше вода бывает. До рыбалки, я не знаю даже, вот прошлый год я уже не смог с этого мостика порыбачить, уже только с речки, там на речке рыбачил. Ой, такой ветер сильный. Вот, хотел ехать, это самое, до речки, но вот здесь такое место, и только вот вода с дороги убралась, вода падает вроде как, и очень вязкое место, не рискну туда залезть на коляску, потому что вязнет еще, колесо вязнет. Ой, страшный ветер. Колесо вязнет, и не рискну я речку вам показать в следующий раз, когда все высохнет уже. Вот. Я прям вот, я здесь, друзья, когда я здесь сижу,
Я наслаждаюсь просто видом. Мне никакой даже рыбы не надо. Я просто здесь сижу. Вот когда еще прекрасный день солнечный, и когда птицы поют, особенно утром, когда вот, например, в августе идешь, а вот над озером туман расстилается, и такая тишина, благодать. И ты знаешь, что скоро сейчас выйдет солнышко, и этот туман будет пробивать эти лучи солнца. Ну и вообще это красота такая неимоверная. Это же, понимаешь, потом, я не понимал этого уже раньше, друзья. Я вам честно скажу, не понимал я этого раньше. А сейчас ветрено, да, сороки-то вот только трещат. Сорока, сорока, привет. Давно меня здесь не видели, давайте. Вот так и езжу сегодня. Надо обратно домой. Сейчас немножко дорогу поснимаю свою, как на сегодняшний день выглядит. Все сухонько у нас, друзья. В этом году что-то очень, дождей нету, вот, мало дождей. Не, вот, наверное, дня 3, наверное, дождь такой моросящий был, а сейчас, сегодня вот сухо, и ветер такой ветреный. Помните, я вот показывал, когда в ранних видео у меня здесь постоянно у нас весной проблемы были, да? А потом местный предприниматель делал дорогу, и после этого все хорошенько стало. Ничего такого. По бокам канавы, вода стекает, как бы луж нету. Я вообще очень благодарен, то, что я могу, например, взять и не бояться, что по дороге там что-то застряну или перевернусь куда-то, или в луже там утону, блин. А что нам утонуть? Перевернулся, так и все. Ты привязанный лежишь, руки не работают, не можешь ты отказаться. Там воды 20 сантиметров уже лужа, и утонешь ты, захлебнешься к чертям. Всё. Вот такие дела. И потом уже тут уже у меня давненько я не снимал эти места, конечно, про дорогу свою. Все, забрались мы на асфальт и домой. Маша, не знаю, вышла или нет уже с маникюра. Ох, Раиса, она все еще там. Огна? А что, я съездил, посмотрел, так и обратно поехал. Вот. Снимаю я все. Я озеро поснимал, так. Озеро поснимал, мостик, который на боку. Вот. Узнаю. Узнаю. Ах ты. Ай. Вы куда? Чего так просилась на прогулку, так и будку свою обнюхиваешь? Иди гуляй. Ешь Сосед до травы, это самое, до гусиного лука там, может, пожует. Сейчас сосед прибежит, да? много нока прибежит. А он уже прыгает. Соседский пес там, как умку увидит, сразу убегает с цепи. Он мальчик, а наша умка девочка. И вот. Прыгает. Как ковер, да?
Как ковер рюмка. На ковре как будто. Она за забор хочет. Ладно, гуляйте потом. Что уж. О, и домой не успел зайти. Мария Олеговна идет с маникюра. Ну давай, хвастайся, другая. Давай. Я как это муж имею право первым заценить. Ну-ка, ну-ка поближе. Что-то я не вижу, да. Яркая такая. Ну, такая скромница. Красивые. Красивый маникюр. Да? Да. Что, будем обедать? Нет? Конечно. Пойдем? Заходим домой. Ну, совсем холодно. Ветер такой прохладный стал. Я тебя 2 часа ждал. И до озера съездил. Да. Там мостик совсем развалился. И, короче говоря, а до речки не доехал, там грязно в одном участке. И, короче говоря, и Умку Раиса Ивановна выгуляла. Короче говоря, и гости были, и все. Ну, гости были, да, приходили гости. Вот. А до кладбища уже сегодня, наверное, не съезжу. Это уже как совсем потеплеет, тогда уже. Там дорога в одном месте, она чуть-чуть нехорошо. Ладно, короче, будем заходить домой. И что у нас на обед? Суп. Вот, да, покажу сейчас суп какой. Так, у нас, друзья, вот суп. Сейчас потом скажу еще. Малыш, ты тоже суп ждешь? Знает? Чует? Где мясо, да? Ой-ой-ой, малышка, малышка. Сейчас мы будем греть на микроволновке. Хотя на микроволновке, да, ведь, Маша, не очень вкусно, когда греешь. Вот мне, друзья, нравится, когда на плите все-таки. Ой, эти любовники. Ай-яй-яй. Вместе спят, вместе гуляют, вместе все делают вместе. И сейчас вот ты уедешь опять он будет плакать. Дня 3 точно будет плакать. А потом привыкнет же. Привыкнет же. Малышка такой, он любит ласку. Так, кто не любит ласку? Он, наверное, чувствует, что ты уезжаешь, да? А животные, говорят, чувствуют. Вон там у нас рассада, помидоры. Какие-то большие. Есть черри, но очень-очень, только-только появились. Да. Не знаю, там что-то вырастет или нет. Вон орхидея, которую мы спасли с Машей. Живая. И розу, которую я высушил на первой реабилитации. Короче говоря, я забыл поливать эту розу. Роза превратилась в гербарий. Вот такой случай, да. Я говорю Раисе Ивановне, поливай, Христа ради поливай, Маша приедет, а вдруг чудо случится, а она это соживет. Поливали мы этот веник, много поливали, и смотрю, росточек появился такой, зеленоватый. Ой, такая радость была. И все, роза ожила, и опять цветы. Цвела уже после этого, после этой засухи. Кошмар, что ты греешь так долго? Горячий, наверное, нет? Вот такой глухаринный суп. Глухарь, это с осени еще. Ой, вернее, обманываю, зимой на Новый год приносили. Это зимний глухарь. Вкусно, да? Я вчера ему давал кусочек глухаря. Покушал там маленький. Тоже предпочитает это корму. Так-то он любит этот покупной корм, но если, например, предложишь глухаря или мясо глухаря или покупной, с удовольствием выбрал глухаря. Такой сердитый сегодня он у нас. Че он такой сердитый-то? Ну вот, друзья, у нас такой скромный деревенский обед из глухаринного мяса, глухарь, вернее говоря. Глухаринный суп такой. С детства это наша любимая еда из дичи. Я, например, вырос на этой пище. Отец был охотником, отец был рыбаком, свежая рыба и
свежая дичь всегда была на столе. Дичь, зайцы, лосятина, ну, все это было в достатке. И своя скотина еще была, и все свое было. И вот. Все это. У меня лицо загорело, Маша. Я смотрел на себя и Нос красный. нос вообще, мой большой нос снова сгорел. Ужас. Придется мазать мазем каким-то. Кошмар. Вот, короче говоря. Я забыл, друзья, с этими горестными событиями прошлое видео сказать, что не только вот было и хорошие моменты. Например, в этом году, 16 апреля, моей любимой Машеньке исполнилось 50 лет, юбилей такой. Вот. Тоже отпраздновали хорошенько. И торт был, 2 торта аж было. Один торт мы заказали, не зная, что нам сюрприз сделает сестра Нина. Такой тоже здоровенный торт, тоже она напекла, оказывается, тоже очень вкусный, медовик такой, здоровый такой торт. И который заказывали. Аж 2 торта на день рождения было, да? И 2 раза мы кричали Happy Birthday to you, или как там. Ну, Сдували оба. не по-иностранному, там музыку только. С днем рождения кричали, правда. Вот, да. Вот. Это тоже я с этими горестными событиями забыл поделиться такой радостью. Ну, радость не радость, но полжизни прошло, как говорится. И дай Бог здоровья на следующие 50 лет, чтобы было и дальше. Я, например, говорю, что Маша, я говорю, это самое, до 103 года будем жить с тобой вместе. Маша говорит, я не хочу, говорит, до 103 лет жить. Не выживу. Это как мумия, если будешь жить, как мумия будешь. Да, Уже. да. Да, это и я ж образно говорю просто. Вот. Ну что, немножко сегодня поснимали, как говорится, показали, что и как. Правда, Маши там мало было. Сколько было, столько и есть. Завтра пожелаем Маше удачной поездки и удачно, чтобы опять же хорошие врачи тебе попались на реабилитационном пункте, или как сказать. Те же врачи будут. Да, те, ну которые- пускай все удачно получится. И на этот раз уже, чтобы рука полностью восстановилась. Дай Бог. Вот. Ну а вам, дорогие зрители, вас, вернее, дорогие зрители, с майскими еще раз прошедшими поздравляю, потому что на 1 мая мы не смогли выйти. Поздравляю с этими весенними праздниками. Ну и, может быть, у меня на 9 не получится, потому что Маша не будет снимать. Может быть, а может и засниму там короткий хотя бы ролик. Поздравляю с наступающим всех праздником 9 мая. Это очень большой праздник. Это как бы самый значимый Новый год, и день рождения, Новый год, и 9 мая – это самые значимые праздники для нас. Во всяком случае, для меня это точно. И всех ветеранов, которые живы еще, и ветеранов труда, и детей войны, и нас всех поздравляю с этим прекрасным праздником. Дай Бог всем здоровья и мирного неба. Вот так. Всех с наступающим праздником, Великим Днем Победы. А теперь будем заканчивать. Давай. И говорим вам всем пока, до свидания, до новых рассветов, друзья. Встречайте рассветы, и пускай они всегда будут добрыми. Всем пока. Пока-пока. До новых встреч на нашем канале. А мы постараемся.